как она называется-то? Привет, мир. Я уверен, что у многих ручки на дверях рано или поздно начинают издавать вот такой вот звук. Если это случилось, сложного ничего нет. Нужно просто открутить рамку, открутить ручку от полотна двери, капнуть масло, смазать, и этот противный звук уходит. Работа эта занимает не более 5 минут. Но если нет под рукой инструмента, то это может превратиться в квест на пару часов. Для того, чтобы этого избежать, у меня был уже 2 года вот такой тул. Он мне достался совершенно случайно на выставке. Его полезность я осознал именно сейчас. Стоит он там от 800 до 1200 рублей, но это реально штука, которая должна быть в доме каждого хозяина, как шкатулка открывается вот так вот, чик, и все, и они вынырнули. 40, по-моему, 45 наименований всяких разных отверточек, шестигранничков, звездочек, торцовых ключей. Сама отвертка с бегунком, который крутится. Все приемники с магнитами. В наборе есть вот такая вот гибкая штуковина для труднодоступных мест. И, естественно, есть вот такой вот удлинитель. Тут даже есть какой-то типа шильца 0,8 мм в диаметре. И есть звездочка, которая откручивает iPhone. То есть она тоже обозначается как звездочка 0,8. Я думал, что я один раз эту фигню открою, и она вся у меня разлетится. Но нет. Значит, она открывается, закрывается, и потом они из своих гнезд никуда не вываливаются. То есть я опять ее открываю, и оно все опять на месте. Полный перечень того, что здесь есть. Ссылку я, естественно, оставлю в описании, но я до сих пор не перестаю ей восхищаться. По поводу двери. Мне потребовалось 2 шестигранника и 1 отвертка. Это все здесь есть. Шестигранник 2,5 и шестигранник 3. Если думаете, какое масло, любой минералкой можно смазывать эти двери. Я думаю, что можно даже и синтетикой, главное не подсолнечным маслом. Многие советуют в интернетах купить глубоко проникающую смазку. Там она стоит рублей 300-400 за баллон. Все это ерунда. Я купил шприц за 20 рублей и обычного масла взял, которым разбавляю бензин для триммера. Все, Лойс, до свидания.